Ось вже який день поспіль рупори Кремля не знають, як насправді стримувати свої емоції від усвідомлення того, що в них не все так добре, як вони розповідають у своїх брехливих ефірах, особливо після того, як Сполучені Штати Америки ухвалили важливе рішення таки надати Україні допомогу, за яку проголосували у конгресі. Америка, конечно же, таки даст денег Украине, все одобрили, что и требовалось доказать. Было немножко смешно слушать тех, кто считал, что они могут это не одобрить, что вот война закончится, потому что Украина все иссякла и больше им никто ничего не даст. Дадут! Все дадуть, дадуть, поки буде, що давати, а буде, що давати давать всегда. Цікаво, Симоньян заспівала. Скажіть, та те, що в рупорі в Кремля рве дах, ви вже й так всі знаєте. А от таких заяв, мабуть, ще не чули. Вірніше, я зараз покажу вам, як росіянські пропагандисти намагаються переконати тепер свою невибагливу публіку, що все в них добре. Мовляв, відставіть паніку. О паніку що основополагаюча задача хутора зараз... Это не границы 1991 года, а это сохранить то, что есть, пока еще каким-то образом, чтобы все это не рассыпалось, как домик дядюшки тыквы, пнутый с ноги. Помощь, которую дают Соединенные Штаты, не поможет. Во-первых, русские закусились всерьез. А это сливай воду означает. Во-вторых, внезапно, на третьем году СВО, до американцев дошло, что у русских есть идеология, русский мир, что у русских есть целеустремленность, и что рассчитывать на то, что... Э народ против Путина уже не приходится. На третий год СВО. Начинается такое прозрение, да? Одинокая извилина с шестью фонарями ищет путь. Соответственно, единственное, что может сделать Украина, это постараться не обвалиться сразу, Ну, тут ми понимаємо, да, що это така отсилочка акуратненька к ноябрю. Ну, щоб Байдена окончательно ж не похоронить під бременем всіх неудач. Такі заяви Гаспаріана з'явилися після того, як російські військові почали масово розповідати, що вони дуже демотивовані зараз. Бо розуміють, що Збройні сили України отримують багато техніки та зброї. А отже, запахло смаженим. Але як завжди, пропагандисти намагаються приховати масові панічні настрої серед своїх вояк, тому продовжують годувати росіян заспокійливими пігулками у вигляді фейків та усілякої ахінеї. А ще радеют тому, что оккупанты вдарили по телевежі у Харкові и у найближчих населенных пунктах отсутний сигнал цифрового эфирного мовлення. Почему мы два года назад это не снесли, Ну, я понимаю ответ какой, да. Ну и нынче, в общем, не поздно. Поэтому, я говорю, сейчас будет очень любопытно посмотреть на трансформацию сколько стонов было по поводу того, что население не может смотреть ни Украина-24, ни один плюс один. Слушайте, да вы не о том думаете, бедолаги. Вы лучше подумайте о том, что это чертова башня, это же не просто телеканалы, да? Это еще и интернет, правда? Это еще и коммуникации в городе, правда? Що вот этой роботи означає начало колапсу дополнительного. Ну там мало з енергетики, мало з транспортом, вот, это вот. А висновок один: росіяни хочуть залишити нас без зв'язку. І як же важливо для них зараз, щоб українці не мали доступу до інформації? І до речі, це ж була не перша спроба зруйнувати телевежу і не лише в Харкові. Во-первых, вы все уже перечислили, это средства массовой информации, а это очень серьезно. Это, на мой взгляд, вот средства массовой информации, они тоже приравниваются фактически, так сказать, да, к боеприпасам, не знаю, там, к да, материалам и всему остальному. Во-вторых, это связь. Конечно же, да, а связь это, ну, серьезнейшая вещь на войне. Вот. И в-третьих, это разведка, вот. В-четвертых, это ПВО. Да. Ну, по крайней мере, э, эти вышки могут использоваться, в том числе для установки э, э, какой-то аппаратуры э, ПВО, о чем вроде бы и говорят. Да. Э, это первое, почему я за это ратовал. И здесь не надо быть большим так сказать, стратегом и фельдмаршалом для того, чтобы это понимать. А второе, вот тогда как бы, вот я достаточно так сказать, активно там, общался с военными, ездил в том числе туда. Вот это первое, что они мне говорили, что ну, связь, как бы Которая, которая как бути бы, да, нарушена, да, это вот, вот это надо сделать. Але Знаєте, чому вони не знищили саме цю раніше? Відвертим зізнанням здивував Міхеєв. Почему это не делали? Разные были объяснения вплоть до того, что мы сами пользовались их мобильной связью в первое первое время, да? Я и такое слышал, и такое и было. Не то, чтобы я там слышал, оно такое и было. Как бы да, сейчас вот затрудняюсь сказать. Надеюсь, что уже не так. Вот, но тем не менее просто как бы когда были совсем тяжелые такие времена, просто тупо пользовались украинской мобильной сетью. Естественно, все прослушивалось, как бы все это было прозрачно. Откуда вот, сейчас вроде бы мама, я тут нахожусь. Там да, сейчас вроде бы. Да, сейчас вроде бы, как бы эта ситуация стала получше, как бы, но тем не менее, да, для того, чтобы понять, что все это надо было рушить, там не надо было быть особым стратегом и генералиссимусом. Поэтому я, конечно, вот признаю, что вот то, что эту вышку завалили, наверное, это пойдет на пользу. Но почему как бы, надо было так долго думать? Два года мне вот, если честно, не очень понятно. Такие вышки есть в каждом крупном э, украинском городе, и они все практически используются вот именно ровно для этого: разведка, связь, там ПВО и все остальное, э, что что с этим связано. Вот, вот такие дела. Что это радеют сейчас на болотах? Я скажу, для них это великая перемога. Та найгірше, что они не зупиняться. Ба більше, снова знову убовкнув зайвого і розсекретив плани Кремля на найближчий час. Тож, що задумали росіяни? Министр обороны сегодня, по-моему, заявил, что мы будем активнее работать по инфраструктуре. Как по мне, так это надо было делать вот с самого первого дня, как бы максимально активно выключать, как бы все то, что называется государством. Вот все то, что называется государством, выключать, начиная от ее руководства, так сказать, заканчивая инфраструктурой. Поэтому выключение инфраструктуры это. Вы знаете, я вам даже скажу: выключение инфраструктуры это меньшее зло, чем годами продолжать боевые действия вот, ну, на поле. Вот я лично так считаю. И оно, оно быстрее, как бы, да, может быть, приведет к победе, чем какие-то другие способы. Как видите, террористы только и чекают новых массовых ракетных атак, чтобы зловтешаться и радовать.